Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу представить вам очередной краткий обзор пули. У меня в руках пуля американского производителя Nosler, линейка Custom Competition, 22-й 224 калибр, вес 69 грейн, 4,5 грамма, баллистический коэффициент 0,305. Ну, все знают пулю Nosler Custom Competition. Это высокоточная матчевая пуля с прекрасными аэродинамическими характеристиками. Классическая полая точка, которая обеспечивает небольшие завихрения для снижения сопротивления воздушного и повышения аэродинамической эффективности. Ну, а также ярко выраженная конструкция БТ-хвоста, которая тоже обеспечивает эффективные летные характеристики, снижение воздействия бокового и горизонтального ветра. Прекрасная пуля для матчевой стрельбы. Но, опять-таки, эту пулю используют и для охоты, хотя производитель не рекомендует этого делать, потому что, ну, по сути, дефрагментация здесь происходит более сильная, да, чем у специальных охотничьих пуль. Но, однако, все равно охота с этой пулей имеет место быть, из опыта людей, которые, да, покупали, то есть... У нас рука ее использует. Пуля относительно тяжелая, да, для 22-го калибра. То есть, в принципе, сурок, птица на средних дистанциях вполне себе может работать. В конце своего ролика я приложу видео от производителя анимационное по этой пуле. Сейчас я вам скажу длину. 22,4 миллиметра. 22,5, господа, сори, 22,5. Диаметр здесь классический 5,68. Спасибо большое за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Мы будем вам показывать и вкратце рассказывать о пулях, которые к нам попадают. Хороших охот, удачных стрельб, всяческих благ. Nosler Custom Competition bullets are the new match standard. The Nosler hollow point provides a small maplet for reduced drag and increased aerodynamic efficiency, while our custom quality jacket encloses the form-fitted lead alloy core for maximum bullet stability, balance, and unmatched accuracy. The pronounced boat tail provides excellent flight characteristics over a range of velocities. Try a box of Nosler Custom Competition bullets today and experience the new match standard.